Ну что, мы продолжим делать камин. Я уже припасла много коробок, чтобы сделать наши кирпичики. Коробки я собирала уже заранее. Из них мы и будем делать кирпичики для нашего будущего камина. Вот столько у меня получилось кирпичиков, но спойлер, их не хватило. Потом я наклеиваю эти кирпичики на камин. Делаю я это в рандомном порядке, так как потом все равно это все будет обклеиваться салфетками. Вот так у меня получилось. Здесь не хватает еще верхушки, но здесь работать еще и работать.